Здравствуйте, в эфире телеканал «Столица Плюс». Начинает свою работу информационно-справочная программа «Мегаполис». В студии для вас работают Андрей Никульшин и Анна Березина. Напоминаем, это программа для тех, кто хочет знать все самое лучшее о своем городе. И в этой части нашего выпуска мы расскажем о том, как живут в столице братские народы. Вы можете позвонить нам по телефону 231 10 74. Также пишите нам на электронный адрес info@megapolistv.ru. Согласно официальной статистике, число членов чеченской общины в Москве не более 80 тысяч человек. При этом всего в России проживает около 500 тысяч чеченцев. Эта цифра превышает численность населения непосредственно самой Кавказской Республики. Там живут примерно около 400 тысяч человек. Многие средства массовой информации отмечают несомненное влияние московской чеченской общины на экономическую и политическую жизнь в России. Тем не менее, представители общины не участвуют в митингах и не пишут петиции мировому сообществу. Они просто живут и работают бок о бок с остальными гражданами России. И сегодня у нас в гостях Абуизид Муидинович Апаев, председатель общества чечено-ингушской культуры «Даймок». Здравствуйте, Абуизид Муидинович. Добро пожаловать в Мегаполис. Здравствуйте. Здравствуйте. И что же означает общество «Даймок» в переводе на русский язык с чеченского? В переводе слово «даймок» обозначает «край отцов», «земля отцов» в буквальном переводе. Ну, это синоним слова «родина». То есть это, можно сказать, слово «родина», произнесенное и на чеченском языке. Да, но из этих двух синонимов мы выбрали слово «отчизна». Так сколько лет насчитывает история чечено-ингушской общины в России? Ну, община, собственно, складывалась, очень давно сложилась. Если же говорить, сравнивать историю развития нашей общины с историей развития, допустим, грузинской, армянской, то у нас нет в Москве, допустим, грузинского вала, армянского переулка. Но отдельные личности, отдельные представители нашего народов жили в Москве в разное время, причем немного оспариваемый такой факт, что Дмитрий Мамстрюкович Черкасский, который освобождал в 1612 году от польско-литовских захватчиков московский Кремль, предваряя народное ополчение, выходили Дмитрий Пожарский, гражданин Минин и Дмитрий Мамстрюкович Черкасский. Дмитрий Загвоздкий, историк, писал в своей книге, что он чеченец. Ну, это давняя история. Сегодня я мог бы назвать люди, которые оставили существенный заметный след в истории Москвы. В начале 19-20 века в Москве работал известнейший адвокат Мутушев Ахмадхан. Очень известный был адвокат. Были, допустим, с 30-х годов здесь работал и трудился ученый, лингвист, человек в своей сфере очень известный на мировом уровне, профессор Юнус Дишириев, заместитель директора Института языкознания Академии наук СССР. Ну, были и другие известные люди, которые, скажем, оставили действительно заметный след в истории развития Москвы и несли позитивный вклад и в развитие, в общем-то, и отраслей науки, где им приходилось работать. И культуры тоже, Махмуд Эсамбаев. Ну, а вот с 1957 года на Всемирном фестивале Махмуд Эсамбаев получил мировую известность. Он принес славу не только нашему народу, но и всему Советскому Союзу. И эту славу он нес достойно на протяжении многих десятилетий. И Махмуд Эсамбаев, естественно, оставил в сердцах многих миллионов советских граждан добрую память и светлые чувства. Да, это наш непревзойденный, дорогой Махмуд Алисултанович Эсамбаев. Сегодня, если говорить о какой-то организованной форме общины, да, то в 1989 году, как только, так сказать, в Советском Союзе было разрешено создавать, заново было разрешено создавать национально-культурные общественные объединения, в декабре 24-го была создана наша организация «Даймок». Она имела, естественно, свой этап развития. Вот
С 1993 года, например, мы начали реализовывать отдельные проекты, программы. Ну, об этом очень разноплановая работа вывелась, разноплановая. И что интересно, что важно было и характерно для той поры развития демократии, основ демократии, значит, в нашем обществе, то сложилась нормальная работа по взаимодействию нашей общины с другими общинами, диаспорами, проживающими в Москве, если очень коротко. Ну, чем непосредственно занимается общество Даймок? Общество Даймок занимается в разных сферах. Например, культурно-просветительская сфера. Вот с 1993 года мы создали, так мы ее называем, первая московская чеченская школа. Это школа, в которой по воскресным дням, по выходным дням и в субботу и воскресенье приводили детей родители, детей, которых они пытались научить родной грамоте, родного языка. Значит, кто-то и не владел языком, есть интернациональные семьи, обучали родному языку и чеченскому языку. Учили танцевать лезгинку, учили хорошим манерам поведения, учили, давали такие основы, формирующие мировоззрение на основе добрососедства, на основе уважения других, таких же, ну пусть говорящих на другом языке, пусть немного отличающихся, так сказать, разрезом глаз и так далее. Ну, то есть доброжительство, добрососедство. Занимается организация Даймок помимо культурно-просветительской деятельности и вопросами в издательской сфере. Мы когда-то начали издавать первую газету, в 1998 году вышла «Даймехкан Косташ». Это «Наказы отчизны» переводится газета. Она на чеченском и русском выходила, но, однако, имея финансовые проблемы, вынуждены были этот проект закрыть, к сожалению. Занимались мы также помощью нашим писателям в издании их произведений. Мы занимаемся в обществе переизданием тех литературного наследия, которое имело национальную значимость. И здесь дело в том, что военные действия в Чечне привели к разрухе и уничтожению всех носителей и научного, и литературного наследия. Библиотеки все были уничтожены. И вот мы выискивали отдельные экземпляры, пытались их переиздавать хотя бы репринтно. Многогранная у нас деятельность. Безусловно, военные действия в Чечне заставили нас заниматься не совсем свойственными нам функциями, потому что объективная потребность, необходимость помочь людям заставила нас создать в Москве штаб противодействия вот этой чудовищной, так сказать, несправедливой войне в Чечне. В ту пору нам, естественно, приходилось заниматься и политикой. Но политикой в рамках закона, политика, ориентированная на сохранение единства российского общества, потому что мы понимали последствия, возможные последствия вот этой начатой войны. Там были и гуманитарная деятельность была развернута, помогали беженцам, которые волей-неволей оказались в Москве, там, или транзитные, так сказать, уезжающие другие субъекты, или даже в республики Советского Союза, например, Казахстан, Киргизию уезжали, или же в Европу уезжали. То есть они, пребывая в Москве, мы им оказывали какую-то помощь, содействие. То есть программа у непосредственно самого общества достаточно большая, широкая, как и культурная. Это, в общем-то, любой пласт можно поднять. То есть вы везде помогаете во всем. Уважаемые телезрители, напоминаем, вы смотрите телеканал «Столица Плюс», программа «Мегаполис». Телефон эфира 231 1074. Звоните, задавайте вопросы нашему гостю. Сегодня у нас в гостях председатель общества чечено-ингушской культуры Даймок Абуизид Муидинович Апаев. И мы продолжаем беседу. У нас есть уже звонок. Давайте примем звонок, выслушаем наших телезрителей. Это программа «Мегаполис». Мы слушаем вас. Говорите, пожалуйста. Алло. Здравствуйте. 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 Меня зовут Мария.
У меня такой вопрос к вашему гостю. Я сама представитель кавказской национальности, скажем так. И мне всегда очень интересно, как вы, взрослый, разумный, интеллигентный человек, парируете наверняка присутствующие выводы. Вы чеченец, который проживаете в Москве, и наверняка сталкиваетесь с неразумными, с малоразумными людьми, которые пытаются вас обидеть или как-то даже невзначай в разговоре задеть. Как вы парируете, как бы вы посоветовали молодым людям, молодым чеченцам достойно реагировать в таких ситуациях? Спасибо. Спасибо вам, Мария. На самом деле, действительно, вопрос очень актуальный. И, насколько мы знаем, любой человек, кавказец, он всегда горячий. И как действительно научить молодого парня, чеченец, он, неважно, любой кавказский парень, чтобы он адекватно реагировал, отделял зерна от плевел, потому что и среди русских тоже есть одни люди нормальные, другие, мягко говоря, не совсем. Вы можете дать какой-то совет, Абуязид Наудиевич? Совет здесь один. Значит, вот в нашей системе, традиционной системе воспитания личности у чеченцев и ингушей одно из центральных ведущих мест занимает такое понятие, как собор. Это сдержанность в эмоциях, в чувствах. Как раз вот эта сдержанность позволяет, формируемая на протяжении всего этапа воспитания молодого человека, вот как раз мы пытаемся внушить и в самих семьях, и вот в той программе нашего воспитания в школе наших детей, и даже на тех мероприятиях, культурных, концертах, выставках, на вечерах юбилейных, вечерах памяти, мы пытаемся везде вот эту черту добрососедства и сдержанности пронести, воспитывать их именно в этом духе, собор. И еще, да, безусловно, приходилось многое слышать. Приходилось не только на бытовом уровне слышать, скажем, не совсем адекватные высказывания. И даже в прямом эфире после Нордостовской события, помните, на рассвете, на прямом эфире мне задают тоже вопрос. У нас, мол, есть информация, что чеченская община, не без помощи чеченской общины, террористы пробрались. Понимаете, это же попытка нас, живущих в Москве, также имеющих такие же проблемы и также подверженных той опасности от проявления терроризма, нас тут же в прямом эфире попытались обвинить в том, что мы поддерживаем. Это, конечно, неправда, и пришлось парировать тем, что я предложил и журналистам, и всем СМИ воздержаться от этого попыток навязать раньше времени. Ведь часто было и другое, когда случались какие-то эксцессы, взрывы, к сожалению, уносящие и жизни человеческие, пытались и удачно правоохранительные органы в первую очередь выдавали версию чеченского следа. А потом тихо, молча получалось, что следствие выясняло, что участвовали в взрывах домов в 1999 году не чеченцы, не чеченский террорист, хотя нам от этого ни лучше, ни легче. Все равно люди погибли. То есть приходится сложно. И самое главное здесь всегда быть сдержанным. Сдержанным в высказываниях, не торопиться, не пытаться обвинить человека, не имея достаточно то оснований. Абуязид Муидинович, все-таки интересно узнать, а прежде всего родиной вы для себя считаете Россию или Чечню? Вот у нас в гостях был представитель дагестанской общины, и вот она говорила, что для нее Россия все-таки родина. Вы знаете, вот для нас характерна продуманность действий. Вот когда мы из двух синонимов выбирали «отчизна» для слова «даймох», из двух синонимов «родина», «отчизна», мы для «даймох» выбрали «отчизна». Почему? Потому что Родина – это все-таки большая наша Родина Россия. Вот в чем секрет, почему «даймох» переводится «отчизна». И буквально перевод, но из двух синонимов выбрали, не назвали ее Родиной, потому что Родина для нас всех Россия. Россия многонациональная, многоконфессиональная. Россия огромная по площадям. Россия богатая по своему культурному воплощению ее представителей, ее дочерей. И вот наша главная задача, наше главное понимание как граждан, как представителей тех или больших народов, малых народов, видится нам в том, чтобы сохранить вот это соцветие большой Родины. А мы являемся, национальной, я имею в виду, республики, являемся тем лепестками большого цветка. А проявляет ли молодежь интерес к каким-то традициями? Вообще, насколько они важны и необходимы для современного общества, как вы думаете, на ваш взгляд?
для вот московского общества, да, вот как раз наша одна из, скажем, позитивных ролей, которую сыграл Даймох как организация, была и в том, что мы заложили традиции, мы возродили традиции. Например, в нашей молодежной среде очень популярна такая форма, как называется она синкиром. Ну, это, так сказать, в переводе буквально это праздник души. То есть поясните, пожалуйста, что это? Ну, это молодежная, так сказать, возможность. Дело в том, что у нас как бы таких понятий, как дискотека, нет. У нас есть вечеринки в традиционном укладе, как принято, где, допустим, у нас есть культурный центр общества Даймох на Войковской. И мы там возродили эту традицию синкира в Москве. Усаживаются девушки с одной стороны, с другой стороны мальчики, те, кто танцуют. Впереди как бы старые, не старики нельзя назвать, старшие, скажем. Старшее поколение. И музыканты, да, старшее поколение. И удивительно интересное, но это для тех, наверное, кто понимает, да, вот с корнем, с кровью это все впитал, общение между ними происходит знаками, мимикой, проявляет какой-то, так сказать, знаки внимания. Ведь по нашим нормам, нравственным нормам нельзя открыто выражать свои чувства между молодыми людьми. И эта сдержанность как раз является тем отличительным, которое делает отношения между молодыми людьми разных полов более строгими, более ответственными. И мы возродили эти традиции с синкиром в Москве. И молодежь очень с удовлетворением участвует в этих мероприятиях. И на все концерты, все мероприятия кончаются этим синкиром у нас. Ну что ж, а наши корреспонденты спросили у москвичей, какие, по их мнению, традиции важны в воспитании подрастающего поколения. Давайте посмотрим опрос. Скажите, какие традиции, по вашему мнению, важны в воспитании подрастающего поколения? Какие традиции? Я даже не знаю, Господи Боже мой, мне кажется, надо, чтобы они в семье были, в общем, шло из семьи, чтобы начиналось все, порядочность, честность, открытость людей. У нас без злости, чтобы не было злости. Сейчас столько злобы. Традиции традиционно для русского общества, наверное, характерные. Семейные ценности, уважение, общечеловеческие ценности. Конечно, наши дети должны быть воспитанными. Очень важно, чтобы в семье соблюдались какие-то такие традиции, допустим, родственников, самых старших наших. Не знаю, праздники совместные, они тоже воспитывают, прививают детям такое, как в отношении к взрослым. Я считаю, нужно воспитывать такие традиции, как, например, ужин со всей семьей каждый, например, месяц или неделю, как можно чаще. Или на праздники собираться всей семьей. Изучение своей культуры обязательно, я так полагаю. Стремление поддержать историю нашу, не забывать ее, наверное. Нравственные ценности воспитывать прежде всего. Любовь к родине. Уважаемые телезрители, напоминаю, вы смотрите телеканал «Столица Плюс», программа «Мегаполис». Телефон эфира 231 1074. Звоните, задавайте вопросы нашему гостю. Сегодня у нас в гостях председатель общества чечено-ингушской культуры «Даймох» Абуизид Муидинович Апаев. У нас уже есть телефонный звонок. Это программа «Мегаполис». Слушаем вас внимательно. Говорите, пожалуйста. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте.
Абузит Муидевич, скажите, пожалуйста, а как вы отмечаете национальные праздники в Москве? Спасибо. Спасибо большое. Ну, это опять, наверное, касательно традиции, то, что про молодежь. Да, в принципе, национальными большими праздниками у нас в Москве является Уроза Байрам, так называемый. Это праздник окончания месяца поста, для понимания. Рамадан, да, месяц Рамадан. И праздник Курбан Байрам. Национальные праздники, они у нас как таковые, скажем, не исламские, ну, надо признавать, они у нас не сохранились. Ну, мы здесь не имеем возможности устраивать конные скачки и так далее. Это, кстати, Москва накладывает свои отпечатки. Отмечая эти праздники, естественно, это праздники посещения, поздравления друг друга, посещения в гости, обязательным, так сказать, ну, приемом пищи, совместным приемом, потому что, принимая вместе пищу, так сказать, человек приближается друг к другу. Ну, что называется, преломить хлеб. Да, преломить хлеб, да, приобщиться Божьему, так сказать, дару. Вот, если коротко, у нас такие праздники большие бывают, такие маленькие, связанные с теми или иными событиями, мы проводим, так сказать, в обычном стиле, например, День памяти жертв депортации, сталинской депортации народов СССР. Мы пытаемся ежегодно этот праздник проводить, и сегодня вообще выступили на последнем 17 февраля состоявшемся таком Дне памяти, выступили с обращением к президенту, к Федеральному собранию установить законодательно вот этот День памяти жертв сталинской депортации народов СССР. Партия «Единая Россия» поддержала, ну, надеемся на, так сказать, принятие и закона. Абузит Муидинович, а в каких чаще всего областях заняты вот представители общины вашей? Я думаю, что в самых разных. У нас нет как таковой характерной, может быть, как для, допустим, других диаспор, сферы увлечения. У нас нельзя сказать, что в одной, той или двух-трех областях больше занят. В науке людей много, да, в сфере образования работают. Студенческой молодежи у нас достаточно много. Значит, в бизнесе люди работают, наемными работниками большинство работает, так? И вот, скажем, это устоявшееся мнение, что чеченцы весь этот бизнес прибрали, это все, извините, плод фантазии журналистов. Абузит Муидевич, скажите, пожалуйста, традиционно любое общество каким-то образом дружит, тесно сотрудничает, перекликается с какими-то другими общинами. Вот помимо как бы чеченской общины, естественно, ингуши рядом с вами должны быть, да? У вас оно, в принципе, называется чечено-ингушское общество Даймохка. С кем вы еще сотрудничаете тесно? Конечно, симпатии те или иные и, скажем, какие-то культурные общие, да, с народами Кавказа, и с кабардинцами, и с карачаевцами, и с балкарцами, и с дагестанцами, и с башкирами, и с татарами. Значит, мы с удовлетворением участвуем в гостях, кавказских, конечно, гостей на праздниках Сабантуй. Мы всегда приглашаем на свои мероприятия представителей и казахских. Дело в том, что у нас в Москве создана уникальная, так сказать, модель взаимоотношений власти с национальным сообществом национального общения диаспор Москвы. Это так называемый Межнациональный консультативный совет при правительстве Москвы. Вот на этой площадке идет интереснейшая, так сказать, это уже существует много лет, интереснейшая возможность взаимодействовать нам между собой, национальным общинам и диаспорам. Так? И для этого создан и даже специальный, так сказать, центр, Московский дом национальностей. Так? И взаимодействие этих сообществ национальных объединений с органами власти, исполнительной власти города Москвы. Вот возможности, созданные правительством, это политика Юрия Михайловича Лужкова как градоначальника, ее заместителей, которые эту политику реализуют. В первую очередь хотелось бы назвать, конечно, Людмилу Ивановну Швецову, которая создавала вот эту модель, будучи руководителем комитета, затем и первым замом в сфере социальной.
Затем возглавлял этот совет после Людмилы Ивановны Швецовой Валерий Павлович Шанцев. Сегодня это Валерий Юрьевич Виноградов. Вот эта площадка дает возможность нам реализовывать себя и свои инициативы обсуждать с участием представителей органов исполнительной власти. Ну, а общество Даймох открыто для общения, я так понимаю, с любыми общинами. Безусловно. Да. Безусловно. Кроме того, в нашей общине мы всегда, я говорю, это очень открытые организации у нас у всех. У нас бывают и представители, и уйгуры у нас в общество ходят, да? Я имею в виду активно, так сказать, на наших мероприятиях. И таджики, и, в общем, все. И в обязательном порядке пытаемся приглашать представителей и русских, и армянских общин из Чеченской Республики, но ныне живущих в Москве. Мы, надеюсь, живем до того, когда, как и прежде, будут восприниматься представители Кавказа с той же улыбкой, как мы смотрели фильм «Мимино» или другие произведения великих кавказских деятелей культуры. Ну, надеемся, да, что это в скором времени произойдет. Да, и как можно быстрее. Спасибо вам огромное, Абуизид Наудиевич, за то, что посетили Мегаполис и так много рассказали интересного о вашей общине и о жизни в целом вот малых народов в нашем огромном мегаполисе. Спасибо огромное. Ну, а мне осталось напомнить, что сегодня у нас в гостях был председатель общества чечено-ингушской культуры Даймох Абуизид Муидинович Апаев. Ну а программу «Мегаполис» продолжит рубрика «Обратная связь».